Всем привет! Все никак не записать видео по поводу скрипа заднего дворника на новых машинах Шкода Кодиак. Значит, причина в самом оригинальном дворнике, который идет с завода. Он абсолютно не гибкий. То есть я его могу зафиксировать в абсолютно в любом положении. Он сильно зажат, поэтому плотно не может прилегать к стеклу, когда движется, и начинает проскакивать и издавать какой-то непонятный звук. Я уже езжу несколько месяцев с бошевским дворником, таким же по размеру. Сейчас поставлю его и покажу, как двигается он на этой направляющей, на поводке. В общем, поменял я дворник на бошевский. И смотрите, что происходит. Дворник свободно движется. В точке крепления он не зажат, так как зажат оригинальный дворник. И скажу вам точно, чистит он изумительно, не хуже оригинального. Главное, вот этого дикого звука нету, этого дикого скрипа, который он издает оригинальный дворник. Всем спасибо.